Город Брест памятая своих героев. областным областном центре стартовал юбилейный междержавный турнир по рукопашным бои памяти Дмитрия Гвишани. Катерина Страха побывала на открытии с поборництвом. Турнир памяти прошел в рамках открытых от чемпионата Брестской области по рукопашным боям и собрал у стенах легкоатлетичного манежа свыше за 200 представников разных видов одиноборств с Беларуси и Украины. Участвуют сборные районов, клубов города Бреста и Брестской области. И также, естественно, приезжие, которые э, уже давно посещают наши соревнования. Это представители военной академии, института пограничных войск, э, представители города Лиды, Гродно, города Гомель, команда «Легион». Естественно, традиционные участники – это сборная Волынской области, город Луцк. Э, традиционно участвующие представители отдельных профессиональных лиг, кейтбоксинга, бокса. Участие в этом турнире для меня честь, и я рассчитываю на победу, это для меня главное. Дальше у нас будут Кубки Украины, серьезные соревнования, на которых надо серьезно настроиться, и это будет как для меня проверка. По выниках турниру призеры отрымали кубки и медали, а команда «Пероможца» стала уладальником традиционного головного приза переходящего кубка Дмитрия Хвишани. Я думаю, что побежденных в этом турнире нет, это жесткий вид спорта, но это спорт для настоящих мужчин. Воспитывает характер. Вот. Наш сын Дмитрий некоторое время, будучи еще школьником, ходил на рукопашный бой. Турнир, конечно, уже уровень очень высокий стал. И поэтому я думаю, что мы планируем, по крайней мере, организатора турнира в следующий год если, конечно, это будет возможно, сделать его международным. Катерина Страха, Александр Севицкий, областные новины, Брест.